Спасителя, с ней пребывая, божественную державу не зачинуя и мощи, и возможно в тебе животное содержать, и силу благодатью своею, паче пижевое укрепление, слава державе твоей, Господи. Преподобный Отче Паисия, моли Бога нас, яко и Иоанна Креститель узким и прискромным путем ходить и произволились, но то и на Иордане узрев жителя своего, устрашился его пьяши, не смею приступить и сыну огню, ты же Отче Паисия пустыни, но да я вжасся Господа, не мухи и пречистого лица его зрите, паде трепетом удержим, он же пилите, не устрашайся, всю пустую наполню пустниками тебе. С ними же молим тебя, Отче, не забуди нас мольцами своими помилованных быть. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, альбо начале моя, пред тобою жусь в решение, йо моих беззаконий, молю твою милосердие, да простишь и покрыешь благоутробим твоим множество грехов моих, и дашь мне прочие жизни сия время безгрешного проводить, да удобно спасение, если же уходит, без